Мы, жители города, неравнодушные к чужому горю, хотели помочь девочке нашей, с нашего города Юли Придоляк, 11 лет, с раком крови. Но, к сожалению, так случилось, что именно сегодня, когда мы организовали ярмарку в помощь ей на лечение, она умерла. Но мы все равно стоим, будем стоять до последнего, потому что похороны, понятное дело, что это очень дорого в наше время. В данный момент Ярмарка проходит, люди покупают все вырученные деньги. Мы передадим маме Юле Придоляк и будут организованы похороны. Похороны завтра, насколько я еще точно не скажу. Ну, уже дней 10 значит, ходили по квартирам, по организациям документы показывали, люди нам помогали, кто сколько может. В общей сложности мы собрали. 5995 гривен. Есть чеки. Некоторые деньги мы просто передавали маме Юле, потому что раз в неделю мы организовывали машину с донорами. Приезжали, сдавали люди тоже, кто мог. Вот, поэтому старались помогать, помогать по максимуму. У нас было в общей сложности 50 человек, кто принимал в этом участие, именно по квартирам, по организациям ходили, старались Собрать как можно больше денег, потому что сумма на лечение была 353 тысячи. Мы понимаем, что для родителей просто нереально такие деньги собрать. Поэтому выходили, собирали, старались всем, ну, всем миром, так сказать, помочь. Ко мне обратилась Людмила, Наталья Валиева: они активное участие принимали. У них есть активная группа Мамочки Першатраинской. Они были неравнодушны и до сих пор они неравнодушны к нашей Юле. И большинство они, они детям помогают, не только Юли и другим детям. Они обратились ко мне, чтобы провести э, благодейную акцию по, в виде ярмарки. Мы получили разрешение от мэрии на проведение акции. Нам помогали. Люди, мы пускали ведомость по горисполкому, всем, по всем учреждениям. Нам люди никто не отказывали, все активно помогали. Из-за этого я тоже не, ну, не равнодушен, потому что я отец, у меня растет дочка, и я считаю, что мы должны все так друг друга. Мы маленький городок, и эта девочка, которая у нас есть, Юлия. Она участвовала, уч принимала участие в активных мероприятиях, в танцевальных фестивалях. Это наш ребенок, это наш нашего города, и мы должны ей помогать, мы должны быть вместе, объединяться и друг другу помогать. Я представляю нашу активную группу мамочек по городу, которая называется мамочки Першетрайнск. Мы стараемся помогать таким деткам, и когда мы узнали за Юлю, мы просто не могли пройти мимо. Мы начали организовывать сборы по квартирам, начали сдавать кровь, ездили девочки очень много доноров. Как бы ну, мы старались. Мы мы до последнего боролись. А, Наталья, очень много информации было в соцсетях. Из них мы узнаем, что и в Днепропетровске там движения были по сдаче крови. Что об этом скажет? Э, об этом нам дали номер телефона женщины, которая нам очень-очень помогла. Она нам предоставила некоторые материалы. О, э, да, и она организовала доноров тоже. Насколько я знаю, там еще организовали с горного лицея доноров. Очень много для Юлечки ну, как бы уже все, кровь сдали. Кровь сдавали, да. Кровь сдавали по возможности все, кто могли. У Юли была третья плюс кровь, но сдавали все и меняли в банке крови. Свои акции мы использовали, мы взяли идею от Макдональдса. Это долонька счастья. То есть мы раздавали их по городу, мы рассказывали людям о ярмарке, всех приглашали. И эти же долонька счастья сейчас мы здесь раздаем неравнодушным людям, которые помогли. На ладошках у нас предсказания, которые обязательно сбудутся за все добрые дела, которые люди делают для нас и для Юлечки. На превеликий жаль, саме коли проходила акція по збору коштів на лікування Юлі, стало відомо, що дівчинка пішла з життя. Ця звістка вкрай засмутила багатьох небайдужих першотравенців, адже всі вони об'єдналися задля порятунку Юлі Придоляк. і боляче усвідомлювати те, що дівчинки вже нема. Водночас привертає увагу той факт, що у доволі нелегкий час наші люди не зачерствіли душами. проявили милосердя та згрутувалися навколо чужої беды.